Вот, мы готовы действовать активно, потому что мы живем в такое тяжелое время. То, что от этого там кто-то умирает, кому-то плохо становится, еще это бред. Рыбу переедаете, вы получите проблему. И чтобы голова работала быстро, соображала там. А это, оказывается, очень полезно. Многие люди с возрастом пытаются заменить прием кофе на прием, как им говорят, более полезного цикория или менее вредного цикория. Да? Вот. Ну, на самом деле это две совершенно разные вещи. Единственное, что их объединяет, немножко похожий вкус, да? И, может быть, цвет. Вот и все. На самом деле два совершенно разных, не знаю, компонента или там растения. Вот. В чем отличие? Отличие элементарно простое. Мы говорили, что у нас есть мышцы, которые имеют определенный тонус. Мы все это знаем, да? То есть мышца может быть в тонусе напряженная, а может быть расслабленная, да? Так вот, тонус имеется не только у наших мышц. Тонус у нас имеется и у центральной нервной системы, у нашего головного и спинного мозга. Вот. И почему кофе будоражит вот так, да? Почему после него сразу просыпается человек, становится легче жить и так далее? А потому что кофе содержит кофеин, действие которого на нашу центральную нервную систему очень определенно. Оно повышает тонус центральной нервной системы. Веществом противоположным, сразу немножко это уже к теме не относится, но веществом противоположным, которое понижает тонус центральной нервной системы, является валерьяна. Вот. Поэтому, когда мы выпиваем валерьянку, мы расслабляемся, потому что тонус центральной нервной системы снижается. А когда мы выпиваем кофе, мы, наоборот, тонизируемся. Вот, мы готовы действовать активно. Поэтому, если вам нужно расслабиться, пейте валерьянку. Если вам нужно, наоборот, быстро что-то совершить, чтобы голова работала быстро, соображала, там все делать какие-то... Активировать нервную систему можно с помощью кофе. Ничего плохого в этом нет. Цикорий, к великому моему сожалению, подобным действием не обладает вообще, от слова совсем. Поэтому пить цикорий вместо кофе, для чего нам это говорят? А говорят потому, что очень много придумано сказок о том, что кофе — это очень вредный напиток. Да? Но вы знаете, у нас эти периодические сказки постоянно выплывают не с одним, так с другим. Молоко тоже в свое время называли очень вредным напитком. Там, да? Кофе очень вредный, там еще что-то. А это все вредно. Потом это проходит какой-то период, а это оказывается очень полезно. Вот это очередные инсинуации бизнеса на пищевых продуктах. На самом деле вы должны сами понимать и сами увидеть то, что происходит на самом деле. А на самом деле мы все видим, что на каждом шагу создаются кофейни. Почему? Потому что это тоже люди делают бизнес на том, что нам всем нравится кофе. А всем нам нравится кофе, потому что мы живем в такое тяжелое время, когда наша центральная нервная система постоянно перенапряжена. И для того, чтобы соответствовать этим перенапряженным, давящим снаружи условиям, должен быть тонус головного мозга должен повышаться. Именно поэтому нам хочется кофе. Опишите в комментариях свои симптомы. Подскажу, какое видео посмотреть для решения ваших проблем. Конкретно, например, про себя могу сказать одну простую вещь. Я пью кофе только утром. Для чего? Чтобы проснуться. Вот. Днем и вечером кофе не пью. Но я знаю многих людей, которые пьют кофе и утром, и днем, и вечером, и с огромным удовольствием. Вот. Есть люди, которым нужен именно сам кофеин. Вот мне, например, вкус кофе не так важен, да? А мне нужен именно кофеин. Вот, для того, чтобы проснуться с утра, тонизировать центральную нервную систему. Вот. А есть люди, которые пьют кофе за вкус. Они никогда не будут пить какой-нибудь там молотый, то есть растворимый какой-нибудь. Они только вот натуральный молотый кофе, да, свеженький вот такой. Вот этот сорт я люблю, вот этот сорт я не люблю и так далее, и так далее, и так далее. Вот. Поэтому подходы и причины, мнимые причины того, что люди пьют кофе, разные, да, вот, но большинство людей, наверное, 90% любят кофе и пьют его периодически. И ничего плохого в этом нет.
То, что от этого там кто-то умирает, кому-то плохо становится, еще, это бред. На самом деле ничего плохого кофе не совершает. Единственное, когда можно получить вред от кофе, это избыток. Но опять-таки все хорошо в меру, все излишнее вредит. Да? Если вы любой там самый полезный продукт, там хлеб, например, переедаете, вы получите проблему. Да? Если вы там даже рыбу, я люблю рыбу, да, рыбу переедаете, вы получите проблему. Любой продукт в переизбытке создаст проблему. И кофе, к сожалению, тоже здесь не исключение. Поэтому просто соблюдайте меру, да? Не перебирайте с кофе, и тогда все у вас будет хорошо, и пейте кофе на здоровье. Это гораздо лучше и полезнее, чем цикорий. Почему существует миф, что кофе после 40 и 50 особенно опасен? Я, честно говоря, не знаю, почему существует этот миф, потому что это очередная придумка тех, кто хочет, чтобы люди по каким-то причинам не пили кофе. Вот по-другому я не могу это сформулировать. Вот. Но опять-таки, если человек перебирает с кофе, да, идет гипертонус центральной нервной системы, то это может создавать сердцебиение повышенное, да, это может учащенное дыхание давать. Да. Но скажите, а что плохого в повышенном сердцебиении? Это только врачи, когда человек приходит и говорит, у меня там беспокоит это, и они находят повышенное сердцебиение учащенное. О, у вас вот это показатель того, что у вас сердце плохо работает. Да бред это на самом деле. Это искусственные какие-то придумки, попытки привязать одно к другому и сказать, что это плохо. На самом деле ничего плохого в этом нет. Больше полезного про привычки узнайте у нас в плейлисте. Ссылка в описании. Подпишитесь, чтобы не потерять ее. А чем полезен цикорий? У цикория только два полезных действия. На самом деле достаточно слабеньких полезных действия. Первое действие — это, поскольку он является горечью, он стимулирует выход желчи. И второе полезное действие, он, как говорят, я не уверен в этом, но говорят, что он стимулирует рост кишечных бактерий, бактерий, которые живут у нас в кишке. То есть таким образом он может частично быть препаратом или средством против дисбактериоза. На себе не проверял, комментариев от людей, которые пьют цикорий, у меня на эту тему тоже нет, не имею. Поэтому подтвердить или опровергнуть это возможности не имею. Но вот пишут такое «да». Но на самом деле это действие никакого отношения к действию кофе не имеет. Это совершенно другие моменты. Поэтому, на мой взгляд, заменять кофе, то есть заменять цикорием кофе смысла нету вообще. Это совершенно другая вещь, другое растение с совершенно другим действием. Вот я думаю так. При злоупотреблении кофе вы можете получить симптоматику, о которой я уже говорил, учащенное сердцебиение, там еще что-то. Очень часто эти симптомы врачи принимают за синдром вегетативно-сосудистой дистонии. Но на самом деле это просто похожие синдромы, которые никакого отношения к кофе не имеют. У нас будет вебинар про вегетативно-сосудистую дистонию. Я там подробно эту симптоматику опишу и расскажу, как это все возникает, а самое главное, как это самостоятельно вылечить. Поэтому, друзья мои, пейте кофе совершенно спокойно. Никакой вегетативно-сосудистой дистонии кофе не вызывает. Будьте спокойны и будьте здоровы. Пейте кофе. Жду вас на вебинаре, ссылка в описании.